Всем привет, с вами Снейп, и это обзор на мою новую механическую клавиатуру AK3087 Sky Horizon. Сразу скажу, я не эксперт в сфере компьютерных девайсов, так что не судите мой обзор строго. Начнем с анбоксинга этой клавиатуры. Коробка выглядит очень симпатично, оформлена в основных цветах клавиатуры. Сбоку мы можем увидеть наклейку со свечом этой клавиатуры, а сзади спецификацию. В комплект поставки у нас входит инструкция, пулер, провод, дополнительные кейкапы, накладка на клаву, ну и, конечно, сама клава. Перейдем к свечам. В клавиатуре установлены AK Vintage White, силой нажатия 0,5 грамм. По ощущениям, эти свечи очень похожи на красный черри. Кейкапы сделаны из ПБТ пластика, и это полный кайф. Кейкапы приятные на ощупь, символы нанесены четко. В клавиатуре стоят розовые стабилизаторы от AK, и они вполне справляются со своей работой и не дребезжат, не скрипят, не звенят. Корпус клавиатуры сделан из твердого пластика. Корпус не гнется, не оставляет отпечатков пальцев, приятный на ощупь. Если глянуть снизу, то мы увидим наклейку AK и двойные ножки. Провод закреплен крепко и не выпадает. Теперь перейдем к тайпингу клавы. Какой итог? У меня было две механики, SteelSeries 6G V2 и ужасный китайский ширпотреб от Ajas. Про эту клаву я не скажу так. Это точно не премиум продукт, как Warmila, но это серьезная и взрослая клава, в которой нету никакой подсветки и есть только стиль. За свои деньги, а я купил ее за 2500 гривен, это суперский вариант, и вам я ее точно могу порекомендовать. А на этом все. С вами был Снейп, подписывайтесь на мой канал, а также на мой ТГ канал. До новых встреч, пока-пока.